интересно, мне интересно будет ответ. Спасибо. Здравствуйте, коллеги, продолжим нагонять ужас на сидящих в зале. Действительно, тема животных иллюстрации ярко это показывают. Отличный доклад. Мне понравился. Понравились иллюстрации. Все четко следует продолжить. По крайней мере, на сегодняшний день что является уголовное, что собой является уголовное право в прямом понимании? Наиболее динамично развивающаяся отрасль право в Украине. Она затрагивает, затрагивает по сути все сферы нашей жизнедеятельности. Ни один корпоративный конфликт, увольнение менеджера, решение вопросов с проблемной задолженностью, не говоря уже о таких вещах, как налоговое планирование, оно приводит к тому, что приходится обращаться в адвокатуру, приходится жаловаться, приходится собираться на подобных мероприятиях и сетовать на жизнь, как все плохо у нас с вами происходит, несовершенно законодательство, злые правоохранительные органы, хотя получают столько денег. А посему, на чем хотелось бы остановиться? Прежде всего, основной задачей юридической службы на предприятии, основной задачей адвоката, либо юриста, который сопровождает предприятие, должно быть понимание, что прийти могут каждому, если не пришли еще раньше, придут в будущем, в близлежащем будущем. Посему задачей, задачей дальнейшей должно быть отслеживание Планирование и минимизация рисков, связанных с уголовным производством и, и деятельностью правоохранительных органов в Украине. Об этом, об этом и поговорим. В чем заключается суть риска? В том, что любая, практически любая хозяйственная операция, гражданская правовая операция, трудовые отношения при определенном желании, определенном, определенной подвижке, скажем так, может превратиться в уголовное производство со всеми вытекающими последствиями. Об этом, об этом и говорится в нашей презентации, что необходимо сделать, чтобы избежать данных вопросов. Не следует дожидаться. Все прекрасно знают, как работает правоохранительная Правоохранительная система в Украине, все знают, смотрят телевизор с ежедневными докладами и ужастиками, кого на взятки берут, по кому возбуждают дела, кого препроводили уже в изолятор, кто сбежал оттуда и так далее. То есть надо понимать, что проблематика такая есть и с этой проблематикой необходимо правильно работать. При правильной работе она сводится на нет. Об этом, об этом будем говорить далее по наиболее распространенным составом преступлений, с которыми мы встречаемся. Я смотрю, департамент развития свел презентацию сугубо к цитированию статей. Вот, поэтому кто если кто-то сталкивался с подобными преступлениями, у кого-то возникают вопросы по ходу презентации, не стесняйтесь задавайте коллеги, будем их обсуждать что касается нарушения законодательства об этом уже говорилось, очень часто хорошо используется статья при давлении, допустим на действующий менеджмент при решении вопросов с увольнениями сотрудников при решении вопросов с внутренних бизнес конфликтов на предприятии есть такая статья активно используется в жизни далее очень универсальная статья, по которой часто страдают э, бизнесмены, э, как служебные, неслужебные. Это мошенничество применяется к очень большому кругу отношений. Это не возврат задолженности, это вывод активов э, с предприятия. Любое ну, очень большое количество жизненных ситуаций в бизнесе э, подпадает под действие данной статьи. Я думаю, диспозицию всем все прекрасно знают. Далее, переходим. Кратенько по, кратенько по примерам и кратенько потом перейдем к тому, как э, эти примеры не увидеть у себя в жизни в виде, допустим, уведомления о подозрении, либо в виде э, целого перечня следственных действий, о которых вам рассказывают, вам рассказывают при первоначальном допросе растрата имущества или завладение путем злоупотребления служебным положением. Универсальнейшая статья. Каждый орган еще до вступления в УПК старался ее использовать. И служба безопасности, и налоговая, когда не могла доказать, допустим, уклонение от уплаты налогов. Любые правоотношения, опять-таки, являются предметом исследования в рамках уголовного производства по данной статье. Интересная статья «Отмывание доходов, полученных преступным путем». Ее надо знать, знать досконально, тем более в свете того, что скоро вступает в силу закон об ответственности юридических лиц, где легализация будет являться, совершение данного преступления будет являться основанием для применения уголовной ответственности к юридическим лицам. Кстати, кто знает ответственность? за совершение данного преступления. Что Нет, это по, по, по закону об Да, юридических лиц. По легализации, уважаемые граждане, как по от, 8, да, от 8 до 12. То есть за убийство по первой части от 7 санкция предусматривает. То есть особо тяжкое преступление, которое предусмотрено в данном уголовном кодексе. Что скажем, о чем скажем дальше? По уклонению от уплаты налогов много было посвящено этому преступлению. Я думаю, нет смысла останавливаться на нем все уже было сказано, все сталкиваются с ним ежечасно. Причем позиция по, многим, позиция по многим материалам, которые проходили через нашу практику, любой акт, превышающий порог, установленный 212 частью 1, сразу попадал в единый реестр последующим последующим производством, внесением данных в единый реестр досудебных расследований. Вот. Что касается, что касается блока служебки, опять таки, под нее как изюминку можно, как изюминку, скажем, и верх циничности в работе следственных органов встречали случаи привлечения начальников начальников юридических отделов, формулируя их действия как действия направленные на способствование преступной деятельности, руководство, начальник э, юридического отдела, он, по мнению органов следствия, являлся служебным лицом, поскольку имел э, организационно-распорядительные функции и подлежал ответственности наравне. Тем самым э, отстранялись, э, отстранялись основные юридические силы предприятия от оказания реальной правовой э, помощи. Далее. Блок блок служебки, которая связана с подлогом, злоупотреблением, влиянием, принятием предложений и обещанием получения неправомерной выгоды. Поменялось 368 -я. хабарность нет. Если сейчас, к примеру, юрист приходит на прием к государственному мужу и предлагает даже что-то, а тот соглашается, либо не соглашается, это уже образует состав 368 Уголовного кодекса. Э -э, халатность, безусловно, очень часто применяемая статья в случаях, если нет возможности доказать, тоже уклонение, нет возможности доказать факт совершения вышеперечисленных преступлений. Э -э, о чем необходимо думать? Основной момент, э -э, который необходимо впроваживать в жизнь вашего предприятия это минимизация выше указанных рисков. О чем идет речь? На начальном этапе каждый, каждый сотрудник предприятия, обслуживающий предприятие, знает моменты рисковой рисковые деятельности, знает моменты, по которым уже возникали проблемы, либо, допустим, в рамках взаимоотношений с налоговыми органами, с иными правоохранительными правоохранительными органами. В рамках данного момента рекомендуется проводить уголовно-правовой мониторинг операций предприятия по результатам которого вами будет получена информация или может быть получена информация о возможности преследования, уголовного преследования должностных лиц данного предприятия. Достаточно просто, достаточно, достаточно просто это делается. Берется бизнес-схема по бизнес-схеме, исходя из практики, практики работы контролирующих правоохранительных органов определяются наиболее проблемные моменты, связанные с инициированием в дальнейшем уголовных производств, после этого составляется план мероприятий, направленных на минимизацию данных рисков. На примере с уклонением от уплаты налогов, даже при работе с теми же эффективными транзитными предприятиями, если такие схемы встречались в, жизни, в жизнедеятельности вашего бизнеса, также есть возможность заселить схему, есть возможность э, обложить ее документами, составить ряд э, внутренней документации предприятия, которая будет содержать перечень необходимых действий сотрудника предприятия по проверке и подтверждению легитимности, легитимности вашего контрагента. Не стоит уповать на механизмы борьбы, на механизмы обжалования после того, как уголовное производство уже инициировано после того, как проводятся следственные действия. Необходимо работать до этого, и в этом состоит задача юридической службы. Сработать на опережение. Возможность такая есть. Здесь речь не идет, не не ведем речь о преступлениях общих уголовных, по которому там взял человек украл магнитолу. Один человек убил другого человека. И надо думать, как сокрыть преступление. Речь идет о создании предпосылок законной деятельности предприятия. Речь идет о невозможности по результатам вашей работы, невозможности привлечения к ответственности должностных лиц предприятия. Каким образом? Первое. То, о чем сказали, проведение проведение уголовно-правового анализа рисков, разработка схемы бухгалтерского и налогового учета. Если вы видите, что есть проблема, есть доначисления по определенным, по определенным схемам работы, стоит уделить внимание сотрудничеству с аудиторскими компаниями, с компаниями, которые оказывают экспертные услуги, зачистить схему работы, чтобы на будущее те моменты, которые уже срабатывали негативно по вам, в будущем не дали подобного эффекта. Оперативное решение проблемных вопросов. Под ним подразумевается не решение, как кто-то мог подумать, вот человека, у которого там 6, 7, 8 рук и чиновнику, достающему из портфеля денежные средства. Под оперативным решением проблемных вопросов подразумевается быстрая реакция, быстрая реакция юридической службы на только начинающуюся проблематику. только началась проверка налоговая на предприятии. уже надо заниматься тем, что анализировать возможные последствия этой проверки с привлечением соответствующих специалистов. Уже надо заниматься тем, что составлять, готовить, дополнять документальную базу предприятия в расчете на возможное участие в уголовном производстве в уголовном производстве коммуникации и взаимодействия с правоохранительными органами, ну, хороший совет, да достаточно трудно выполнимый на самом деле. Надо понимать позицию, надо понимать психологию правоохранительного органа, по которому есть, по которой все достаточно просто. Есть предприятие, предприятие должно обогащать бюджет страны. И бюджет этого правоохранительного органа, как уже говорилось по по затратам, по затратам на расходы соответствующих организаций. Надо понимать, что вы в данном случае рассматриваетесь не как некая весомая сторона, не как сильный противник в уголовном процессе, а просто как материал, с которого при правильном, расходе, при правильном подходе можно получить определенные бонусы. Бонусы по службе, бонусы в виде доначислений в бюджет. Посему основная задача, допустим, начальника юридической службы предприятия, который ежедневно коммуницирует, показать себя с самого начала лицом максимально компетентным, разбирающимся в уголовных правовых, в уголовных, в уголовных правоотношениях, лицом, которое будет стоять за свое предприятие, лицо, которое не боится, не боится выступить. По крайней мере, первым шагом для этого э, является как изучение материальной э, базы, по которой работают правоохранительные органы, ну так и получение адвокатских свидетельств, с которыми работать э, гораздо легче. В частности, касательно нормативной базы, э, кто-то слышал э, в курсе, э, ознакомливался с содержанием э, приказа на миндоходов номер 245 от 5 июля 2013 года. Нет, Нет очень плохо. Потому что э, прочитав данные этого приказа, можно легко найти себя. То в цел... тот, э, да. тот самый, да, тот самый. Да, он, понятное дело, он ДСК, но для того, чтобы не оказаться потом на, скажем, один на один с, э, следствием, для того, чтобы потом не искать и не сетовать на плохие кодексы, на э, плохую страну и отсутствие демократии, гораздо проще все-таки найти эту информацию и определить, определить критерии, под которое подпадает ваше предприятие, то ли вы шиканер. Я даже ну, ради интереса смотрел трактовку этого слова. Трактовка означает недобросовестный торговец. Да вот, являетесь ли вы спящим предприятием? недобросовестным таможенным брокерам или посредникам или подпадаете под, иную, под иные критерии, которые достаточно просты, сводятся к количеству работающих лиц, приросту дохода, приросту налогового кредита и так далее. То есть по крайней мере из того, что видим сейчас многие фирмы, работающие абсолютно в белую, представительства крупных иностранных компаний, попали под термин ШКНР со всеми вытекающими последствиями в виде налоговых проверок, до начислений и так далее. Безусловным фактором, уже оканчиваю доклад, является подготовка сотрудников компании. Запомните, основной, основной тезис уголовного производства – документ в гражданско-правовых, хозяйственных отношениях это доказательство законности ваших действий. Документ в уголовном деле, подаваемый предприятием, это доказательство э, способа совершения преступления. То есть это э, акты, договора, которые, в которых... Вроде бы прописаны и прописаны хорошо вашими руками определенные правоотношения, они э, в глазах следователя выглядят исключительно как способ сокрытия преступления, способ совершения преступления. К чему это говорится? К тому, что сотрудники предприятия должны априори быть подготовлены к возможным э, негативным действиям со стороны правоохранительных органов. Какая царица у нас доказательств? Это показания. Несмотря на требования нового ну, уголовного процессуального кодекса, по которому показания являются основанием для приговора только данные в суде, сейчас, как всем известно, вот, работают многие по старинке, и в основу расследования всех, без исключения дел э, по служебной и хозяйственной сфере, являются исключительно показания. То от того, насколько подготовлены сотрудники компании, насколько подготовлено руководство, к тому допросу, который может быть очень нежданно, очень нежданно начаться, и будет зависеть успех в дальнейшем всего дела. По имуществу нет смысла останавливаться на таком простом тезисе. Чем меньше активов на предприятии, которые могут попасть под скажем, под уголовный момент, тем лучше. Обращаю внимание, по новому УПК была детализирована статья «Арест имущества». Если по старому УПК арест имущества применялся по лицам подозреваемым, обвиняемым, и лицам, которые несут ответственность, сейчас было уточнение, которое очень хорошо влияет на бизнес лицам, несущим гражданскую ответственность за действия подозреваемого или обвиняемого. Стоит обвинить, предъявить подозрение руководителю компании, который находится в трудовых отношениях, который выполняет определенные функции, есть возможность ходатайствовать об аресте имущества предприятия. И поверьте, спорный тезис, но в практике сплошь и рядом встречающийся. Поэтому на этой мажорной ноте вот передадим э, доклад, микрофон следующему докладчику по уголовной тематике, ну, вот, который, может быть, вот, немножко позитива вот, передаст зал. Спасибо.